Жатвы, милые друзья, прилетели мы сюда, чтоб хвалу Творцу воздать и немножко пожужжать. Как у вас здесь все красиво, вот арбуз и груша, слива. Бог давал и дождь, и зной, урожай взрастил такой. Хоть мы маленькие, все же плод Творцу приносим тоже. Мед цветочный и гречишный будет на столе не лишний. Нас Господь сам сотворил и усердие вложил. Собираем мы нектар, всех цветочков щедрый дар. Мы всегда трудом своим Бога радовать хотим. Чувства лени мы не знаем, ни минуты не теряем. Наши милые друзья, да, и вам дремать нельзя. Время быстро промелькнет, жатва Божия миг грядет. Всякий день и всякий час Бог заботится о нас. Пусть же каждый принесет Богу самый лучший плод. Было с вами хорошо, мы увидимся еще. Вам усердия желаем и трудиться улетаем. Аминь.